Диму не видно. Як пламя йде. Таке. Так, и получить веткой по морде. Значит, сейчас солярку мы скрутили чуть-чуть. А то замерили дома, замерили тут. Он так неплохо взял. Но четвертую транспортную на гору не чувствует, короче. Тянет неплохо. И солярку с бака тоже, в принципе. Ну, не сильно там уж такое критичное, но где-то на 15 километров лесного пути он взял где-то около 14, ну где-то тоже 15 литров. Дымок уже видно, он постоял, чуть остыл. И вот дымок, короче, наблюдать такой можно. Это холодный. А мы пошли догонять, короче. Короче, мы пришли. Пришлось протопать, ну, наверное, метров 400 вверх по лесу или по лесу. У нас мороз сейчас. Ну, как-то так. Такие культурные у нас. О, кабашки. Кабанчики ходили. Куда он ехать хочет, я, конечно, не знаю, но что-то он хочет.
пока все. Десь помалу, бо зараз зложу обратно. Це колії там, бля, зараз. Ну ти не спіши, тут скільки пів кілометра проїхати вниз. Не так танцює по дорозі. Кажу, а що дубиті ставити? Чу, нельзя. А ну ты лис. Короче, щекотня. Его слаживает классно вообще, когда нет тормозов на прицепе. А так вот помалу-помалу. Это вторая ходка у нас за сегодня уже. Первый раз сложила. Ну, но крылья не загнула. Батя говорит, раньше юзом сунет с горы, его заламывает, и крылья погнутые и так дальше, короче. Но где-то на этом поворотике у нас сложило первый раз. Ну вот, прицепа вроде нагрузили 9 кубов дров мокрых. А прицепа как будто, блин, пустая, танцует конкретно. Болото уже раскисло конкретно. Вот тут вот поворот. Не тут. Вот поехала в сторону. Вот болото уже конкретное болото. Оп, наступил. Молодец. Уже снег, уже все, уже мокрый. Нам сказали, сюда трактором не заедешь, так как вчера здесь был какой-то там John Deere трактор, он тут буксовал, короче, по этом болоте. Но что-то мне мало верится, что тут этот John Deere будет буксовать. Говорят, типа,
Если John Deere буксовал, то эта штука тоже будет буксовать. Говорю, ясно, ясно. Этому черту вообще по походу по барабану. Ну тут уже более-менее сухо. Ну как, относительно сухо. Но болото один хер есть. Ну чтоб здесь буксовал John Deere, то ну нахер. Какой-то бред полнейший. Бочком, бочком. Задняя резина родная еще, мягкая, а передняя уже жесткая. Новая, но жесткая. Ага. Попал в колею и все, блин. Ну, короче, как-то вот так вот. Там дальше тоже дорога более-менее такая, в болоте конкретном. Ну, я думаю, этот чертик пролезет. Дыму, как видно. Дыму нету, но он, в принципе, в натяжку 4-м режимом транспортным уже въедет. Но, говорю, батя болтик крутанул, топливо, и он... Ну, короче, чутка ему поставили пару пальцев в рот и сказали, хер ты много поедешь. Ну, соляру скрутили и весь прикол. Батя взял, с болота выехал. Молодец. Ну, короче, вот так. Все. Болото. Прицеп поедет боком, короче. Все. Ох, какие катки чистые. Ох, чистый какой. А Кевин чистий снаружи? А? Кевин чистий з вулиці? Пахне неприятно. Він пахне, але він